what's so impressive about China is the economical development, and that has allowed to pull out hundreds of millions of people from poverty. Конечно, модернизация села – это, несомненно, огромное достижение для Китая. И решение вопросов бедности – это одно из масштабнейших достижений и, наверное, может быть, самых значимых достижений китайского руководства, что 3 года назад Китай сообщил о решении вопроса крайней бедности. И вот в прошлом году мы знаем, что располагаемый личный доход в сельских районах увеличился на 7%, превысил 21 тысячу юаней по году. Это очень значимая цифра для сотен миллионов человек, жителей Китая. بالنسبة للصين في واقع الأمر كان لها تجربة رائدة في موضوع القضاء على الفقر، واستطاعت من خلال خطة يعني رائدة وخطة فريدة من نوعها أن تستطيع أن تخرج الشعب الصيني كافة من الفقر. وهذه الخطة في واقع الأمر هي يعني نموذج يعني تعمل كافة الدول في الدول النامية في العالم على الاكتتاء بالتجربة الصينية في هذا الموضوع.